Стол, за которым сидит река. Два старика на одном причале. Сыр — это бабочка молока. Смех — это гусеница печали. Что происходит в твоих словах? Осень, чьи листья как будто чипсы. Тьма — это просто влюбленный страх. Это желание излечиться. Мы поплавками на сон клюем. Кто нас разбудит? Сопя носами. Волк, заглянувший в дверной проем. Окунь с цветаевскими глазами. Звон колокольчика над волной. Новой поэзии сраный веник. Мир, сотворенный когда-то мной, это отныне пустой обменник. Вот он стоит на исходе лет. Шкаф, предназначенный быть сараем. В нем обитает один скелет. Судя по Библии, не сгораем. Пьет и отлеживает бока. Книги рассыпались, одичали. Сыр — это бабочка молока. Смех — это гусеница печали.